спасибо, друзья. Мы принимаем песенную эстафету победы. Чувашская республика с гордостью принимает участие в этой поистине народной акции. Для нас это огромная честь. Сыны Чувашии проявили мужество и отвагу в борьбе с врагом. Многие тысячи из них награждены орденами и медалями Советского Союза. За годы войны с территории Чувашии на фронт ушла 1/5 населения республики. А это 208 тысяч ее жителей. Каждый второй не вернулся в родные края. День Победы – это, несомненно, великий праздник для нашей необъятной Родины. Для всех поколений, всех национальностей, для каждого из нас. И как и во всех национальных республиках Приволжского федерального округа, споем песню Победы на русском и чувашском языках. Эспирген, кель кларвек, сюнетен чехуле. Щулом видер, щумр видер, талбанза, санбада и вершив гарна шаванза. Юрбек шура щушле, таршан жилле кун. Эс ши цесен, шанерен хречке юн. Эс ши цесен. Те ворвут кюдечке чу. Параша куня, числа куня, урнаш куня. Не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы порохом продан. Это праздник с седьмою на висках. День Победы! Аханемер, там рыбарищ Бургемар, от Эрзыня Киева нас рады дар. День Победы!